сегодня, митинг мирный. Зачем мы здесь все собрались? Противостояние на Барабашова перерастает уже в социальный взрыв. Вы видите, к чему это противостояние приводит. Вплоть до боевых действий уже. Нас начинают не только шантажировать и вовлекать в непрозрачные схемы договорных отношений, но нас начинают просто бить, скажем так. Мы э, объединились, слава богу, мы смогли дать отпор. Поэтому большое всем спасибо, кто принимал в этом участие. Э, в связи с последними событиями, такими боевыми, скажем так, э, мы обратились к национальному корпусу за поддержкой. Почему? Потому что ни полиция, ни прокуратуры, ни суды, никто не реагирует на наши проблемы. Полиция выступает в роли сервисной службы. Пришли, зафиксировали, уехали. Нам защищать свои торговые объекты приходится самим. Подставлять свои головы под вот сами знаете кого, кого мы называем тетушками, которыми управляет АВ. Э, маски сброшены, все прекрасно понимают, кто их направляет и зачем. Направляют их для того, чтобы сломить нашу с вами волю. Мы встали на защиту своих объектов, на защиту по сути своих семей, благополучия наших семей. Э, для чего мы пришли именно под Горсовет? Мы пришли для того, чтобы не для того, чтобы ссориться с депутатами гурсовета, с мэром, а для того, чтобы в очередной раз напомнить о себе. Вот они мы, и наши проблемы никуда не делись. Они только осугубились. Да, наши проблемы только лишь усугубляются. И защит, на защиту на нашу встали только лишь ребята из национального корпуса. Да, добрый день всем. Спасибо, что пришли поддержать. Мы знаем, да, почему мы здесь собрались. Во-первых, заявить все-таки, чтобы власти, полиция, там, СБУ и все остальные обратили внимание на ситуацию беспредела, которая творится на рынке. Если уже доходит ситуация до стычек предпринимателей с какими-то там специализированными формированиями, да, то вы прекрасно понимаете, чем оно может закончиться. Благодаря тому, что мы оказываем, делаем работу, ведем переговоры с горсоветом. Да, получаем поддержку национального корпуса у нас есть задача, мы хотим все предприниматели попасть в правовое поле, да, потому что наши магазины, они не узаконены наши магазины ничьи да, хотя мы все купили за свои деньги земельные вопросы мы обращаемся к горсовету о, и, инициировать вопрос по решению, да, земельных вопросов в пользу предпринимателей, потому что это беззаконие будет продолжаться, пока мы не будем в правовом поле. Слава Украине! Друзі, я вас вітаю. Мене звуть Коленко Михайло, представник Національного корпусу політичної партії. Всі ми бачили, що відбувалося на неділі, який безлад. Тому ми виходимо на підтримку до вас, підприємців. Будемо разом з вами боротися в правовому полі проти концерна «Овеко». Цих бандитів, які грають за роками 90-ми, але зараз інші часи. Тому разом з вами будемо боротися. Дякую. Слава Україні! Дякую, слава! Добрий день, громада! Основною. то, что мы сюда вышли, это показать. Показать то, что люди не должны опускать головы, когда к ним беспредельно приходят псы АВЭКа и начинают выкидывать с киосков, выкидывать их вещи, поджигать киоски, запугивать. Сейчас на улице 2019 год, сейчас не 90-е. И это должны все видеть и все понимать основное, то, что мы хотим, то, чего мы хотим добиться и почему мы здесь, это чтобы Горсовет инициировал разрыв отношений города с концерном АВЭК. Убрать аренду, аренду земли перед городом. Поскольку там находятся огромные долги. Концерт должен миллионы. Там достаточно много судебных решений. Судебные решения, по которым АВЭК должен вернуть землю городу. Сейчас мы инициативной группой, главой площадок, зайдем в город с разговором. Тот, который я вам озвучу. Слава нации! Смерть ворогам! Радио Александр, предприниматель, 22 года работаю на Барабашове, участник Майдана 2004 года, 2013-2014 года. Я скажу, что многие концерни АВЭК не поняли, что у нас произошла революция достоинства. Все 22 года они относились к людям как к инструменту, неживому инструменту, который позволял им зарабатывать сотни миллионов, наверное, не гривен, а долларов за это время. И до, до последнего, до сегодняшнего дня это отношение не изменилось. Это отношение рабовладельца к рабу. Но, слава Богу, нашлась группа людей, имеющая честь и достоинство, и смелое сердце, которые не испугались и встали против этого произвола и сумели объединить людей вокруг себя. Пускай это еще не весь рынок, пускай это около тысячи человек, но вот то, что мы уже начали делать, я думаю, оно никуда не денется. И перемены, они уже витает в воздухе. Воздух напоет просто уже это, этим ветром перемен. За 22 года, благодаря каждому из нас, господин Фельдман становится депутатом каждый, как каждые выборы. Имеет возможность ориентировать в кавычках людей задабривая разными вещами пенсионеров, это его основной электорат, строя зоопарки за наши деньги. Причем все благословляют господина Фельдмана, а про предпринимателей никто ни слова говорит, а наоборот э, формируется образ так называемого барыги. Да, вокруг предпринимателя, хотя это фактически рабочие пчелы, которые несли мед власти имущим. В настоящее время действительно сложилась такая ситуация, когда мы были предоставлены сами себе, своей борьбе. И правоохранительные органы, к сожалению, не реагировали на многочисленные наши заявления две поездки в Киев и выступление брифинга Верховной Рады немного сдвинули с места нашу ситуацию, и у них узнала вся страна фактически. После этого Госсовет стал с нами вести диалог немножко интенсивнее. В прокуратуре находятся десятки заявлений от людей с описанием детальным, как за продление договоров у людей вымогали долларов. В то время, как я уже говорил, когда прошла революция достоинства, в то время, как многие люди отказываются давать взятки, в то время, как никто уже не зарабатывает, да и в принципе многим уже нечего давать, потому что на фоне войны, на фоне откола территории торговли фактически нету. И сейчас рынок уже составляет, наверное, две трети от того рынка, который занимал пять лет назад. Да. Ребят, прозвучали действительно актуальные, яркие слова о ситуации, в которой мы находимся. Еще раз хочу сказать главный посыл нашего сегодняшнего видео не протест против Госсовета, а дружно став плечом к плечу вместе с ними, наконец избавиться от этого нарыва на теле нашего города. Это клака беззакония. Я всех витаю, всех светлых и добрых людей, которые сегодня тут собрались. Хочу еще несколько слов сказать про то, что вообще происходит у нас на рынке и что за борьба идет. Я хочу звернути увагу в першу чергу, і сьогоднішній пікет він направлений в першу чергу для громади міста Харкова, тому що е, та невеличка кількість людей, порядка 100 осіб, які сьогодні ведуть за пеклу боротьбу на Барабашова, вони воюють не тільки за, за підприємців, вони воюють і за весь Харків, за всю громаду Харкова. В чому це проявляється? А це проявляється в тому, ми ставимо вимоги, ламаємо. Ці олігархічні схеми, і хочемо, щоб ці кошти, які складають мільйони мільярди гривень, не йшли в обшори, а йшли в міський бюджет і працювали на місто Харків. І наша зараз головна задача, щоб нас підтримали, щоб харків'яни усвідомили, що ми робимо, що ці люди, які сьогодні поставили своє життя, своє здоров'я. Для того, щоб відвоювати правду і справедливість на Барбашова, зрозуміли, що ми воюємо за, за Харків, за Харків'ян, щоб наповнити бюджет Харкова, щоб він працював на всю громаду. Це найголовніше, що повинні усвідомити люди. Ми не за свої якісь там покращення воюємо. Ми воюємо за Україну, за Харків, за харків'ян. Головна задача перенаправити кошти, які 20 років йшли в офшори і на збагачення невеличкої купи людей. Щоб вони працювали на харків'ян, на харків. Це головна наша задача, і харків'яни повинні це усвідомити і підтримати в нашій цій боротьбі. Якби люди це знали, то я думаю, що результати цих протистоянь були б зовсім інші. Ми якраз на шляху цьому і будемо вести інформаційну роз'яснену роботу і донесемо і до міської ради, і до нашого представницького органу, що ми стоїмо саме на цих позиціях на позиціях правди. Треба покласти кінець цьому безпреділу і тому, що нас грабують на протязі 20 років, 28 років. Ми зможемо це зробити, тому що ми є громадяни України, це наша власність, це наша земля, це наше місто, і саме ми повинні відстояти правду і справедливість. І щоб кожна людина, де б вона не була, могла вільно жити, спокійно працювати, і саме головне, щоб ми своїм дітям повинні. Залишити цю землю квітучою і незалежною, яку залишили для нас наші батьки. Дякую всім. Дякуємо всім, хто долучився до сьогоднішнього мітингу. Зараз ініціативна група відправляється до діалогу до міськради. Результати якої ми будемо оголошувати на наших сторінках, Фейсбуку та мережах. Тому дякую всім, що прийшли, будемо боротися. Слава нації! Дякую, до зустрічі. Все, друзі, будемо завершувати. Підписуйтесь на наші ресурси та слідкуйте за новинами. Будемо підтримувати підприємців та готові стати на їх захист. Проти корупціонерів та тітушок. Тому підписуйтесь та слідкуйте за новинами. Будемо тримати вас в курсі.